Отлично. Расскажите, как вы узнали про нашу компанию вообще? Как я узнала, я когда переехала сюда, мне кашель, я инсульт перенесла еще в Ростове. Вот. Мне было давление, инсульт, левосторонний гемопарез, а потом кашель, хронический фарингит у меня с 30 лет. Ну, я туда постоянно лечилась, а вот все походила туда-сюда. Когда я сюда переехала, я не могла успокоиться от кашля. Давление было постоянно. Вот. А потом почитала газету, тут кинули почту. Думаю, раз, второй, третий раз читала, потом думаю, да, я сбегаю. По газете, то есть, узнали про нас, да? Да, я узнала по поводу газеты. Думаю, да, что получится, то получится. А почему решили пойти к нам? Ну, просто я, понимаете, мне уже хотели поставить бронхиальную астму. А я думаю, я же знаю, что бронхиальная астма, что такое. Это постоянно с ингалятором ходить? Вот. Ингалятором я пользовалась, не помогала. Думаю, нет, думаю, пойду-ка я сюда. И когда я стала этот раз, взяла раз, потом лучше. И лучше, вроде когда и спокойнее стало, и так это самое. Детокс-мастер, то есть, приобретали у нас, да? И я, да, и потом я, ну, если бы, конечно, пенсия позволяла, можно было бы, а так я не могла. Я вот пришла только специально, чтобы взять это, чтобы мне опять успокоить мой кашель. А сколько лет вас кашель вот мучает? С 30 лет. С 30 лет, А мне сейчас да? 78. Ого. Но я постоянно, но оно полечу, проходит, а потом как... То есть моментами то хорошо, то опять начинается, А потом, да? когда ты устала ходить, я думаю, ну, можно, думаю, дай попробую. А потом думаю, нет, вот это вот не то. Потому что, я понимаю, приступы должны быть бронхиальная астма, а мне приступов нету. Мне вот подходит, вот дерет там что-то, понимаете? И я должна намочить, и когда вот баста там и подсолнечном могу. Не можете остановиться, кашель? Да, остановиться тогда и буду успокоить. А мокрота выходила? Нет, никакой не мокроты, ничего нет. Вот, поэтому я пришла, думаю, надо пенсию получила, думаю, пойду возьму это. Проставили детокс-мастер, и как он был у вас, какого цвета, когда вы его ставили? Черный. Черный, да, почернел, слизь выходила. Там это на 6 дней, но там можно и 2 раза ставить, но я по раз в день это самое на ночь ставила черный. И только вот после 5-го, смотрю, 6-й уже посветлее чуть-чуть, да? Посветлее. Потом, когда пришла там уже лучше становится. Поэтому сейчас я думаю, уже на месяца 2, думаю, опять кашель появляется, думаю, нет, надо идти. То есть сейчас вы уже как бы избавились от кашля, да? Да. Ага. А сегодня просто берете вот для профилактики, для поддержания, да? А вот кроме того, как кашель снизился, вот, ну, точнее, прошел полностью. Ну, спокойнее стало, как-то вот, ну, все-таки инсульт есть инсульт, вы сами понимаете, но я чувствую себя вроде лучше. То есть общее состояние улучшилось? Да, я хожу все-таки. А раньше не ходили? Ну, как, у меня был левосторонний гемопарез, у меня была поражена левосторонняя сторона. Вот, и речь была отнята. А потом я лечилась 4 месяца, я лежала в больнице, лечилась 4 месяца на больничном. Потом вроде это самое, ничего, стало отходить. А потом вот так вот поддерживала просто себе, ходила к невропатологу, чтобы мне постоянно лечиться. Вот весной и осенью я капельницы давила. Вот. А потом, когда это стало, вот я мне... конечно, извините. Ну и как вот вы поставили детокс-мастер, почувствовали на сосуды, как вот? Ну, вроде лучше. Лучше, да? Да. Отлично. У вас такой хороший отзыв. А подскажите, вот вы рекомендуете кому-нибудь, может, знакомым нашу продукцию или, может, друзьям? Рекомендовала. Только, я не знаю, кто подходит, я говорю, идите туда, идите сюда. Приходили, они не приходили. Если бы я их знала, я сама тут никого не знаю, тоже соседей не знаю. А так рассказываете, да, про нашу продукцию? Да, так я рассказываю. Отлично. Ну и последнее, может, слова благодарности или какие-то пожелания нашей компании передайте? Ну, пожелаю, чтобы людям побольше помогали. Будете к нам еще приходить? Ну, прибой, когда, конечно, буду приходить еще за пастором. Отлично. Спасибо большое, что поделились такими результатами своими.